І про ще один захід з нагоди Дня Незалежності, який привернув увагу багатьох красноградців. У місті відбувся автопробіг. Більше 20 легкових автомобілів із державними прапорами побувало практично на всіх вулицях Краснограда. Вони вітали красноградців звуковими сигналами. Як розповів один із організаторів і учасників автопробігу, громадський активіст Максим Біловол, у такий спосіб автомобілісти Краснограда висловили своє ставлення до останніх суспільно-політичних подій, підтвердили свою. відданість українській державі і висловили готовність боротися за її незалежність. Данная акция была абсолютно добровольным акцией. Люди, к которым мы обращались принять участие в данном проекте, они практически никто не отказался в нем участвовать. На своем пути исследования нашей автоколонны мы встречали радостные, восхищенные возгласы наших земляков. Люди, дети махали нам флагами, девушки в вышиванках стояли, смотрели на нас восхищенно. Данная акция была целиком спланирована жителями нашего города. Никто нас не принуждал к этому. Все было на добровольных началах мы ездили со своими детьми, с женами. Вот я, например, взял своего сына, который с удовольствием со мной поехал и поддержал. Потому что, судя по его разговорам и его разговорам его друзей, я понимаю, что молодежь полностью вся за нашу страну, за Вильну, Украину. Также проведение этой акции свидетельствует о том, что в нашем городе зарождается гражданское общество, громада. Вот. Это говорит о том, что люди начинают объединяться для того, чтобы решить какие-то проблемы. То есть это была показательная акция, показательная акция для того, чтобы власть понимала, что любая проблема нашего города может поднять немаленькое количество людей. И что с жителями нашего города и района нужно считаться, обращать внимание на все их просьбы и решать все наболевшие проблемы.